Остановись, человек, подожди, не спеши, поубавь ты шаги. Очень важно вдруг просто взглянуть в душу, в небо, почувствовать суть. Вдруг откроется в сердце та дверь, о которой не знал ты досель. Станет сердце твое трепыхать, понимаешь, ты создан летать. Все не так, как твердили тебе, ты запутан в своей голове. Враг посеял идеи свои, ты не знал, у тебя есть враги. Враг лукавый, коварный и злой, он все время идет за тобой, притворяясь, что нету его. Падший ангел — название его. Самым светлым и ярким сиял, но из зависти все потерял. Хочет он человека сгубить и себе одному подчинить. Не спеши, человек, подожди. Ты задумайся и посмотри, как ты суть-то свою потерял, физлицом обезличенным стал. Вместо имени числится код, потерял ты при этом и пол. Физлицо, то вообще-то оно, не заметил ты вот ничего. Влили в кровь твою аспида яд, вот опять опрометчивый шаг. Вся та хворь, что была, все обман, изменить генетический план. А теперь полыхает война, только снова лукавят тебя. Ты постой, подожди, ты подумай и все оцени. Сделай шаг и тихонько замри. Видишь, в небе летят журавли, на бутонах искрится роса, плещет волнами где-то река. Ты забыл, кто ты есть, где твой дом. Ты окутал себя крепким сном. Не сдавайся, вставай, пробудись. Ты живой, ты Творцу поклонись. В православное войско вступай. И с царем ты врага побеждай. Слава Христу, смерть Антихристу.